Вау. С утра прям зимняя сказка. Снега навалило. Красота. Ну так. 10 октября. Елочка уже готова к шарикам новогодним. Вот так, природа. Чеснок под снегом. Ну вот сейчас снег выпал, там значит он пролежит у нас до апреля. Октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март, апрель. 7 месяцев снег. Снег, а 5 месяцев нет снега. Так, ну вот час прошел, так мы обустроились. Такая батарея помогает. Ветродуйку уже выключили, изначально она дула тоже, сейчас ни к чему. А мне новый котик. Печка раскочегарилась. Ну и вот уже 20 градусов. 20 и влажность уже даже 50%. Уже хорошо. Вот новый у меня котик. В ленте я его купила. Собачка бесценной была, она с ценой. Так можно регулировать огонь. Поддувало открываешь, и он как сильно начинает гореть. Ну, уже разогрелось, можно вот так сэкономить. Так, здесь у нас ветродуйка работает пока. Печку эту мы не топим. Она новая. Сегодня не будем топить, это баня у нас. Запас дров. Ой, жар. Ну, уже жарко, конечно. Можно раздетому ходить. Так, примерно вот футболочки. Сейчас пойдем погуляем. Я вас сначала посниму, потом отправлю, а вы потом будете мне голосовать, кто я лучше. Вот такой еще день. Я поверну камеру. Сейчас я вам покажу, как надо все это делать. Сюда, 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 сюда. Да что ты такое? Спасибо, пожалуйста. Пока, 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 пока.